1 червня до Луганського обласного будинку дитини номер 2 що знаходиться у Сєвродонецьку. Приїхали поважні гості. До малечі завітав керівник області Юрій Гарбуз. Але цей візит важко назвати офіційним, бо такі крихітки здатні розчулити кого завгодно. От і очільник Луганщини не зміг відірватися від дітей, особливо від чорнявої міланки. Їй цукерки ще зарано, а от інша малеча ласувала привезеними солодощами та бавилася новими іграшками. День захисту дітей все-таки свято. Поки діти розважалися, Юрій Гарбуз поспілкував з колективом дитячого будинку поцікавився, якими потребами живе заклад та його вихованці. Але перш за все привітав усіх зі святом. Як ніколи ми, ми обов'язково надали бути всі ну, не тока там губернатор ліглаву адміністрації. Тікото е, взагалі всі обратить внимание на защиту дітей, поздравить їх з праздником. та ну, перва. Ну, ми учитыває, що не проста ситуація у нас на території за последні два в області. І я низько, конечно, кланяюсь. Екатерине Михайловне, потому что мы знакомы уже много-много лет. И ту работу, которую она делает, и вы же видите по состоянию деток, к сожалению, количество детей сегодня увеличивается здесь. Почему, к сожалению? Потому что, значит, проблема социальных семей и то, что происходит, если детки сюда попадают, значит, они попадают. То, что в той семье, ну, возможности, скажем, расти и становиться на ноги уже нет. Ну, естественно, государство занимается этой проблемой. Сегодня для меня, как для губернатора, стоит еще одна задача. Нам нужно вернуть с Харькова 45 деток, которые... Я посмотрел э, на те места, где они будут уже, ну скажем, где жить. Здесь дом позволяет и уютом, и теплом, и любовью. Здесь, ну это вы эту ауру, ауру тоже чувствуете. И моя задача, чтобы детки вернулись. Но самое главное, я хотел бы поблагодарить тех родителей, которые нашли свое счастье именно в этом доме. И хочу обратиться непосредственно к тем родителям, которые где-то стоят на нити решения этой, наверное, проблемы. Готов подставить плечо и посмотреть, сколько детей ждут папу и маму. И я буду очень признателен и всем помогу, кто созреет для таких серьезных поступков. Хочу поздравить всех наших деток, пускай они будут здоровы, и у нас в стране будет мир.